уже вопрос назревает разработать в нашем городском совете вот этот маленький устал по поведению поведению себя депутатов, потому что некоторые сидят разговаривают, мешают докладчику, вот хамский себя ведет и депутат рыбак от заседания к заседанию. Наверное, какой-то такой кодекс чести, кодекс этих депутации нужно тоже разработать, потому что кодекс депут... разработан для государственных сотрудников, это я знаю, мы этот устав утверждали. А вот для депутатов тоже, наверное, нужно внести. Я вообще считаю, что партия региона. Это, в общем-то, не партия. Это клуб полстасурнов, как их так называют, между нами говорят. Это партия без идеологии. Она назвала себя партией. Если они покажут свою либеральную идеологию, то народ от них сразу отвернется. Поэтому... Э, ну, прежде всего, хочу сказать, что моя позиция по этому вопросу формировалась уже довольно давно. И я на этой позиции стою до сих пор, я думаю, буду стоять и дальше. Я считаю, что навести порядок в горовке, в общем невозможно, ненавидя его во всей стране, во всей Украине. То есть, пока в стране стоит такая система, пока царит капитализм, то есть, когда все богатства страны находятся в карманах горских олигархов, никогда не будет счастья у народа, никогда у нас не будет нормальных зарплат, никогда не будет нормальных цен, никогда не будет нормальных дорог, в том числе. И как бы мэр, каким бы мэром ни был, он тут не при чем. Что касается ситуации в горовке, значит, вот это катавальца нагнетается уже довольно-таки давно, что партия регионов, ну в том числе партия регионов и другие депутаты горсовета выступают против мэра по определенным вопросам. То есть что ему вменяется в вину? Изменяется вину ему по чьей дороге, Там, задержки зарплаты на коммунальных предприятиях и так далее. Но все мы знаем, что городской бюджет он состоит, ну, в основном за счет подоходного налога, который платят наши граждане. Насколько я знаю финансовые показатели за первый квартал этого года, то общее поступление в бюджет составили порядка, по-моему, 70 миллионов гривен. За три месяца это мизерная сумма для города. Но разве виноват мэр в том, что у нас зарплаты большинства людей доходят, не доходят даже до 3000 гривен, а многие там они не доходят и до 2000 гривен? Кто в этом виноват, мэр или государство? Потом, другие виды налогов, там, тот же самый налог на землю, другие, там, рыночные сборы и так далее. Разве мэр виноват в том, что у наших людей такое маленькое состояния, что они не могут платить нормальные налоги, то есть, по всем параметрам? Я считаю, опять-таки, в этом виновато государство капиталистическое, а не мэр. Разве виноват мэр в том, что цены на ремонт дорог, на ремонт крыш и на другие вот эти вещи доходят до заоблачных? И средств городского бюджета, ну, никак на это не хватает. Опять-таки, я считаю, что в этом виновата система, которая у нас в стране. То есть, а у нас кто? Провелась у нас партия регионов. Поэтому я считаю, что партия регионов действительно хочет, чтобы у нас в городе были нормальные дороги, чтобы у нас все крыши там были отремонтированы, чтобы работники коммунальных предприятий вовремя получали зарплату. Я думаю, они должны пойти на определенные кардинальные шаги там, вверху, в Киеве, в руководстве страны. То есть, прежде всего, что я бы предложил, что предлагает Компартия я думаю, они должны внести, точнее принять налог нагрузков, нормальный новых нагрузков, а не тот, который сейчас ввели в парламент. Они должны ввести подоходную ставку налогообложения. То есть я считаю неправильным, когда человек получает зарплату 1000 гривен, платит 15% налога, и получает зарплату на 50 тысяч, платит 15% налога. То есть я считаю, что человек получал очень маленькую зарплату, вообще не должен платить подоходный налог. Или должен платить его минимальную ставку. А те люди, которые... Э, там, например, больше 10 тысяч получают и так далее, должны платить процентов 40 э, подоходного налога или больше. Кстати, как это делается э, в цивилизованных западных странах, к которым мы все как бы стремимся. Э, как, э, тут можно еще сделать вывод, почему это все у нас происходит. Тут за примером, кстати, далеко ходить не надо. Есть у нас рядом такой город как Добальцево, где всеми жителями города был избран мэр процента, мэр от коммунистов что сделала партия регионов? Она, не спросив мнения народа, своим голосованием сместила мэра, занимаемого поста. То есть можно предположить, что похожие сценарии, возможно, готовится и в городе. Для чего это делается? Во-первых, партия регионов таким образом получит всю власть в городе, так как это у них случилось в Добальцево. А это важно вдвойне, а может я даже сказал бы и в стране, перед надвигающимися парламентскими выборами, которые будут в октябре. То есть, э, пост мэра, он же дает большие полномочия. Это можно применять административный ресурс, э, давить на комиссии, окружные, избирательные, участковые и так далее. То есть, э, тут э, проглядываются невооруженным глазом корректные цели определенных партий, определенных людей. А, а благородчан, я думаю, тут и не может быть и речи в таком раскладе. Э, потом хотел бы сказать насчет рыбака. Э, вчера вот я присутствовал на сессии, э, как помощник депутата, вот один из депутатов Бютовцев, который по многим вопросам выступает за одну из партий регионов, которые, хотя якобы находится в опозиции к ним, э, по-моему, назвал коммунистов предателями. Ну, меня это очень задело, как члена Компартии. Во-первых, он оскорбил, я считаю, этим своим словом, этим своим э, поступком, наших нарочисленных ветеранов. У нас есть люди, которые воевали во время Великой Отечественной войны за то, чтобы жили все мы, за то, чтобы жил в том числе депутат Рыбак. И назвать их предателями. Я не знаю, кто у него во воевал или кто-то у него из родственников. Или в какую армию воевал. Я знаю, например, мой прадед воевал и погиб в бою с немцами. Это же касается и большинства гравчан. У них все есть родственники, которые погибли в бою с немецко-фашистскими захватчиками под красными флагами. И несколько миллионов из этих людей были коммунистами. Поэтому как можно называть их предателями, я, например, не понимаю. Я считаю, что э депутат Рубок должен извиниться хотя бы, хотя бы перед нашими коммунистами-ветеранами. Потому что коммунисты-предатели, я думаю, это в том числе и к ним.